Добрый день, друзья! Очень рад вас всех видеть. Наконец-то мы собрались. Наконец-то мы начали. Приятно видеть так много людей по такому поводу. Начнем мы с Гимна Украины. Пожалуйста, Борис Севастьянов. Ще не вмерла Украины ни слава, ни воля, ще нам братья украинцы усмехнется доля. друзья спасибо всем огромное что вы сегодня пришли И самое главное, почему мы тут собрались. Вопрос сейчас уже не только в метро, и не столько в метро, и не столько в тарифе. Вопрос в том, что в отдельно взятом городе, отдельно взятый один человек решил, что он стоит выше закона, решил, что он стоит выше решения суда именем Украины. Так вот, я хочу сказать, что это и есть сепаратизм. И сегодня именно этим сепаратизмом занимается Геннадий Адольфович Кернес и его команда. Именно поэтому мы сегодня выходим для того, чтобы призвать выполнять законы Украины. Призвать выполнять решение суда, которое имеет законную силу. Сейчас мы пройдем ходой к гостинице «Националь» и попытаемся увидеть Геннадия Кернеса. Проезд 6,8 гривен незаконен. На самом деле мы говорим не только о размере. Мы говорим о том, что решения должны приниматься законно. Мы говорим о том, что сервис, который оказывают коммунальные предприятия, наши с вами предприятия, он должен быть на уровне 21 века. И мы говорим о том, что деятельность этих предприятий должна напоминать не какой-то бандитский притон, а должна напоминать прозрачные, открытые предприятия. Витаю всех с пилкой ветераний «Поток». Ребята, я рад видеть вот ваши лица здесь сегодня собравшихся. Классно было сказано. Ребята говорили правильные слова. Здорово сказали. Сможем удержаться всем вместе, достигнем результата. Будем каждый сам по себе, будет плохо. Это так мягко сказать. Поэтому сила в единстве и слава Украине! И этот человек все решения принимает и фактически управляет городом из отеля «Националь». Но мы туда пойдем не просто так. Мы не будем нарушать общественный порядок, мы не будем действовать противоправно. Мы исключительно в рамках правового поля отнесем Геннадию Адольфовичу, каждый, кто две, кто три гривны. И пусть он ими подавится. Друзья, сейчас будем выдвигаться, и основная часть это наша хода и приветственная речь господину Кернесу и вопрос господину Кернесу, когда он выполнит Конституцию? А -а -а! Красный, красный наш Красный, наш Хто себе зневажати! Не давай у себе! Не Такі провокації, тому що вони можуть бути. Ми пропонуємо, співаємо гімн України і завершуємо нашу акцію. Тому що вже починаються провокації, ми це бачимо. У середу! Накокамо хартуля на, на сесії міської ради! Ходьте підтримати зміни в нашому місті. Ми повинні покрасти край цей банді, наші гроші. просить красти наші гроші. Що у середу, о 10 годині ранку, ми всіх вас запрошуємо беріть слім, міць, собою, колег знайомих, <світ> членів родини, на злу сесію Харківської міської ради. <плес>